Оглядаючи живописні роботи криворізького митця Олега Щербакова, потрапляєш в особливий емоційний стан. Твори, написані в романтичному ретростилі, дарують неймовірні відчуття душевного спокою та сердечної доброти, сповнені особливого колориту, полотна випромінюють радісний сонячний настрій та ваблять у світ безмежної гармонії. Майже 30 лет Олег Юрьевич пишет картины, зазнается своей творчеством, прагнет пробудить у глядача наивсерье эмоции. Я не претендую своими работами на что-то ну, такое аховое и так далее, так далее. Просто еще раз я делаю то, что мне нравится, и, ну, и пытаюсь как-то ну, отразить какую-то духовную, душевную доброту, какой-то покой, какую-то гармонию, понимаете, ну что. В принципе, скажем, ну, ну, искусство должно все-таки и побуждать на какие-то хорошие действия, понимать на какую-то доброту и на что-то вечное. Художник должен уметь видеть, ну и, может быть, иногда ну, как-то болезненно что-то переживать, иначе он ничего не создаст абсолютно. Зайняття творчістю художник вміло поєднує з викладацькою діяльністю. Як більшість його колег-педагогів, Олег Юрійович здобув освіту у Криворізькому державному педагогічному інституті на художньо-графічному факультеті. Після успішного завершення навчання молодий спеціаліст залишився працювати у рідному вузі нині Криворізькому національному університеті. Восьмидесятимкладука поступив сюди учиться. так с тех пор и здесь. Наш коллектив является каким-то уникальным, потому что все, в общем-то, отсюда здесь родились, здесь взрастились. Вот, и, в общем-то, мы друг друга знаем уже, ну, скажем так, с молодости. Меня, получается, сюда пригласили. Вот, пригласил Головатый тот же Степан Степанович, вот, Владимир Максимович, не помнящий уже, ушедший, вот, потому что это мои учителя. Враменко Владимир Петрович, это те мои учителя, которые, в общем-то, всему научили и все нам дали. Выделялся тем оперы, что это был очень способный по своим данным человек. Он, пожалуй, ну, наверное, если говорить просто о задатках, то это сильнейший в группе по задаткам. Второе. Он с любовью относился к делу. Третье. По характеру это был очень покладистый и бесконфликтный человек и остается им. Дальше. Он был безотказным. В те времена было в ходу такое дело, как общественная работа. И вот общественную работу, ну, не все с желанием выполняли это дополнительные нагрузки. А Олег Юрьевич, поскольку он был безотказным, то всегда что? Его нагружали, все узнали, что он умеет, он умеет, быстро может выполнять работу, понимаете, уметь и хорошо, и быстро делать, это далеко не всем по плечу, а он это умел. Поэтому он бесконечно много делал общественной работы, оформлял общежитие, и эти красные уголки, и студенческую комнату, и отдельные задания коменданта и, и по факультету, и так далее, и так далее. Конечно, его сразу же оставили в качестве одного из преподавателей, поскольку факультет был еще молодой, даже не факультет, а отделение, но к тому времени уже факультет стал. І, звісно, ми оставляли способних людей. Ким тільки не мріяв бути в дитинстві, розповідає Олег Юрійович. І лікарем-хірургом і скрипалем та нарешті взявся за пензлі. Про свій професійний вибір художник-педагог аж ніяк не шкодує. Та робота дає відчуття, що ти довго ще не постарієш, тому що серед молоді знаходишся. Ну і в тому плані, що. несмотря там какая бы молодежь приходила, уходила и так далее, всегда все, все время надо в каком-то быть все равно креативе, понимаете, перед, перед молодыми людьми и владеть какими-то техниками, и уметь показать это и рассказать и так далее, так далее, поэтому это очень сильный такой адреналин Серед дисциплін, яким навчає досвідчений педагог студентів, пластична анатомія, рисунок, живопис. Найскладнішим предметом вважає композицію. В зв'язку з цим написав чимало наукових статей. Композиція включає в себе, це треба і внутрішнє содержання картини передати, а щоб його передати, це треба композиційний строй определенного направлення, якогось психологічного характеру, розумієте? под это опять же подбирается красочный колорит и так далее и так далее здесь надо очень очень много думать очень много думать и много работать может быть скажем те постановки которые у нас натурные там гип гипсы скажем там натюрморт и так далее они носят более такой учебный характер то есть обучающий в основном то там больше идет элемент творчества и необходимость очень-очень еще раз много работать и делать много разработок. Поэтому я считаю, что это один из важных и самых сложных предметов композиции. Вот о нем я могу сказать, педагог. Понимаете, есть просто преподаватели, а есть педагоги. Это то, значит, тот случай, когда говорят, ну, Богом данное вот, в характере, в отношении к людям. И вот он, он, ну, я, собственно говоря, себя отношу к такому же вот разряду людей, видимо, где-то он все-таки ну, чувствовал то, как к ним относятся, к нему, к ним, скажем так, у нас на факультете, у нас особый климат, неофициозный. С самого начала как-то вот мы, ну не говоря об этом на собраниях, имели в виду и делали неофициозные отношения человеческие, а как можно искусство учить на официозном? Это вообще немыслимо, особенно по композиции. И вот он это воспринял, он в этом закрепился, и он этим отличается и по сей день. Все студенты, которые, с которыми он имеет дело, любят его, уважают его как профессионала это одно, и как человека, педагога который вникает в душу человека, старается его понять. И не напрямую действовать, вот так положено, ты обязан, нет, а найти подходы, которые надежны, вот, которые вот открывают человека. Незалежно від того, продовжать учні обраний ними професійний шлях чи ні. Олег Юрійович прагне бачити їх освіченими людьми. Тож заповзятм збагачує підопічних набутим досвідом і знаннями. Переймається викладач і навчальною базою. Певний час для своїх студентів Олег Юрійович облаштовує кабінет пластичної анатомії. Ми знаходимося зараз в кабінеті, в який Олег Юріч ну, як ска. готовить как кабинет пластической анатомии. Кстати, он себя ну, направил как бы на эту сторону обучения. Он сам себя направил, потому что это очень серьезное дело. Вот без пластической анатомии не о чем говорить в учебе. И вот этим он занимается и с душой и с интересом вот, начал заниматься оформлением и вообще оборудованием кабинета. Знаете, не все станут художниками, не все станут выкладачами, как то кажут. Но когда-то вот один из учителей в школе, еще художественный, ну это не мне было сказано, там, скажем, он как бы рассказывал детям, знаете, это искусство это целый мир. Он создает какую-то духовную организацию человека. Вот это самое важное. А станет человек художником, не станет он художником. Другое дело, что он совершенно уже будет другим. Відкриваючи учням дорогу у світ мистецтва, Олег Щербаков власним прикладом надихає талановиту молодь до активної творчої діяльності. Життя ну, – тяжела штука, всяке буває в житті. Але коли садишся за холст, Больше ничего не существует. Не существует ни проблем. Ни, ничего не существует. Ты уже там. Все. И как я считаю, что изобразительное искусство, если ты им занимаешься, что-то создаешь, это, наверное, самый сильный наркотик, о котором забываешь все. Саме завдяки улюбленій справі Олег Чербаков відкрив для себе живописну красу Кримського краю та Чернігівщини. Подорожуючи мальовничими куточками України, художник спостерігає за навколишнім середовищем. Робить замальовки, які згодом стають основою його художніх творів. Крим для мене це щось таке скаличне, необикновенне. Вам не победила, я обожаю все-таки. Может, потому, что рыба по знаку зодиака. Потому что этот дух, пространство, горы. Любимый мой город это карадак Мне очень понравился и семьи, и Грузов мне понравился. Причем Грузов, каждое место оно очень сильно отличается, своей энергетика. И первый раз я помню, когда тоже поехал. Увидел Коктебель, я в журнале увидел небольшую иллюстрацию, она в, таком, в духе экспрессионизма была написана, и мне просто слово волшебное показалось, Коктебель. Ну и как, как ни странно, я сразу оказался там. Вот, а там уже открылся совершенно другой большой мир. Это дом музей Волошина, вот, и его философия, его работы. Його думання і так далі, і так далі. Доводилося Олегу Щербакову спілкуватися з цікавими людьми та потрапляти у неймовірні пригоди. На Карадагі є так званий «чортов палець». Це лавове образування, десь метрів 30, коли підіймався лава, заставався і вийшов великий-великий стовп. Ну і до нього звичайно не пускають, але нам дозволили підійти. Я з дочкою підбіг, нам сказали, загадайте бажання. И в этом мгновение моей дочке в руку упал камешек с, с, с этого. Вот. И причем я заметил, что у нее такое ну, небольшое напоминание как-то форма креста. Вот. и когда-то еще помню случай, я этот камешек храню вот, как талисман. И когда-то заметил такую вещь. Мы Когда-то ехали в Киев вот, с художниками. И я говорю, загадайте себе желание. Они позагадывали желание, я положил этот карма в кармашек, все. Утром встаю, смотрю, сколько желаний загадали, столько кусочков и отвалилось. Больше я никому не даю. Вот, или <laughs> да, как бы достаю какие-то самые трудные моменты в жизни. Особисті враження від подорожей художник втілює у полотнах. Свої роботи представляє на загальноміських та всеукраїнських виставках. Нагороди відзнак не прагне. Каже, для нього писати картини надзвичайно важливо як для митця, аби висловити власні відчуття глядачеві. Художник це той, який пише. Можна бути членом СИЗО художника, можна тільки таким угодно. Треба писати. художник это человек который создает он никогда не разрушает вот а созидание это счастье а счастье это добро вот и все другого я призвания в искусстве не вижу Яскравими, емоційними майстерно написаними живописними творами Олега Щербакова захоплюються як вітчизняні шанувальники мистецтва, так і закордонні. Картини Криворізького митця знаходяться в приватних колекціях поціновувачів прекрасного Росії, Канади, Сполучених Штатів Америки, Іспанії, Великобританії Японії. Широке визнання таланту Олега Щербакова свідчить про те, що майстер обрав вірний шлях у мистецтві.